сожалению, многим владельцам Opel Astra J знакома проблема стука передних суппортов. В интернете есть множество решений этой проблемы. Кто-то добавляет побольше смазки, кто-то устанавливает пружинку. Но есть вполне официальное решение проблемы. Это замена направляющих, пыльников и скобы на суппорте. Скоба стоит достаточно дорого, поэтому попробуем отделаться малой кровью и заменить только направляющие и пыльники. Важно использовать обновленный комплект. Все ссылки в описании. Итак, в чем суть ремонта? Нам нужно из вот такой старой скобы получить вот такую новую. Еще раз. Было. Стало. Другими словами, снимаем скобу. И сверлом на 11,5 сверлим углубление в 5-6 мм. Лично я сверлил сверлом на 12. 2000 пробега, полет нормальный. По большому счету, вот и вся модернизация. Посадочное отверстие под новый пыльник и сам новый пыльник, и стука больше нет. При этом в комплекте будут направляющие с резинками, они не влазят в отверстие, как ни пытайтесь, чем вы их не смазываете. Просто берем старую сплошную направляющую, и все замечательно работает. Не забудьте использовать правильную смазку для направляющих. В комплекте идет хорошая. Более подробно об этом на Drive2Ru. А вот что касается задних колес, дребезжание там тоже присутствует, но в ремкомплекте почему-то пыльники старого образца. То есть без уплотнительной резинки, и после их замены стук остается. Читал на форумах, у других тоже для задних колес такие же пыльники, непонятно почему. Значит, надо покупать сразу два передних комплекта и также высверливать посадочные отверстия в скобах. И все проблемы решены. Один комплект стоит $12. И вот вам бонус. Вот эта штука называется гаситель тормозных вибраций. Предназначен, чтобы убрать писк тормозов при движении задним ходом. А также убирает вибрации при движении задним ходом. Заходите на Drive2Ru, там более подробно, кому интересно. А у меня все. Всем пока.